Добрый день. Здрасте. Ну, вот я привел эту поговорку. Кстати, интересно, обидит ли она нашего гостя? Останется он в студии или встанет, опрокинет кресло и уйдет? Давайте сейчас попробуем на нем. С нами сегодня Фарид Фарисов, председатель культурно-национальной автономии татар города Москвы, заместитель председателя Совета муфтиев России. Фарид Фарисович, добрый вечер. Добрый вечер. Сейчас буду вас тестировать. Хорошо. Поскреби русского, найдешь татарина. Ну, я бы не хотел так персонализировать, чуть-чуть не так, потому что... Ну, поговорка есть такая, вы знаете, поговорка да? такая есть. Она говорит не о том, что в русском есть татары. А что? Отчасти есть о том, что... Это говорит о том, что русские и татары – это неотделимы друг от друга две нации. Да. То есть это метафора близости? Метафора близости, да. Очень. Ближе к русским никого нет. Никого. К татарам ближе, чем русская национальность. Только турки? Нет, не совсем. Вы понимаете, дело в том, что очень многие ошибаются. Дело в том, что это Отманская республика. Это часть тюрков, которая была на юге с Месопотамии. А тюркская часть татар, которая есть на России, она располагалась тысячелетиями. Дело в том, что когда говорят, что русские и татары вместе находятся в 500 лет, это неправда. А сколько правда? Ну, минимум 2000 лет. Минимум. Мы живем рядом друг с другом, соприкасаемся. У нас одинаковая ментальность, одинаковые праздники. И дело в том, что те, кто хотят сделать разницу, разъединить, это наши враги. Потому что можно посмотреть Сирию. Буквально несколько лет назад, если мы посмотрели бы, как там живут христиане, как там живут мусульмане, это было как бы примером для всего мира. И извне сила расшатала настолько. А пример России, что я вам хочу сказать, когда... Слушайте, извините, были попытки? Потому что тут вы говорите про импульс извне. Это очень важный, очень существенный, если не сказать, определяющий вообще фактор происходящего в Сирии. Однако понятно, что любой фактор, любой импульс, он работает только если есть хоть какие-то, хоть минимальные. Из искры возгорится пламя. Помните, говорил наш пламенный революционер Владимир Ильич Ленин? Вот если есть искра, то возгорится, конечно, пламя. Но если ее нету, ты можешь делать все, что угодно. Анатолий, только что я вам приведу пример. Вы сказали, что для татар близко... Я предположу, это очень такой пример вам, кстати, такой показательный. Потому что Турция претендует на лидерство в тюркском мире. О чем вы говорите? Да. Тюркский мир, самый серьезный, самый большой, он всегда располагался на территории России. Мы, тюрки, татары, это образная, в общем-то, конфигурация общности, очень много этносов. Мы лидеры тюрков в мире. Этим нужно пользоваться. Мы, тюрки и татары, если я вам хочу сказать, это не то, что мусульманское такое монообщество. У нас и христиане. Я бы не хотел, чтобы вы не забудьте. Первое Евангелие на татарском языке было уже в X веке. Это говорит о том, что мусульманская и христианская религия у татар развивалась одинаково, параллельно. И разделение, которое, когда было принято мусульманство в 922 году, и позднее, в общем-то, принятие христианства на Руси, это звенья, знаете, как одной цепи. Дело в том, что мы выбирали политический строй, а не веру. Это разные вещи. Да, понимаете, о чем я говорю? Понимаю, очень хорошо понимаю. В связи с тем, что на сегодняшний день, вот мы очень долго дошли к этому пути,
И, в общем-то, мы, татары Российской Федерации, которые живут от Камчатки до Калининграда, от моря Белого до моря Черного, мы не разделяем с русскими. Это наша земля. И мы знаем, что эту землю без русских, без наших братьев, мы ее никогда не удержим от внешних людей, которым хотели бы нас разъединить. Что они хотят? Они хотят, преследуя свои какие-то частные интересы, что-то разъединить. А я, например, себя не вижу вне России. Я себя не вижу вне русской ментальности, вне русского человека. Когда мне говорят, например, с телевидения, толерантность между русскими и татарами, я не признаю этого слова. Я люблю русских. Что значит толерантность? Почему я должен терпеть? Фарид Фаридович, я абсолютно под каждым словом подпишусь. Толерантность очень неуместна. То есть я же не могу испытывать своей жене, например, толерантность. Я ее люблю, понимаете? Я не могу брату испытывать толерантность. Это мой брат. Ну и так далее. Поэтому, да, я согласен, глупое слово. И совершенно... Нет, оно где-то уместное. Но в отношениях русских татар, конечно, совершенно неуместное и такое нелепое. И сейчас, друзья, в подтверждение наших с Фаридом Фарисовичем концепций мы призываем Катю. Возможно, не все осознают, насколько... То есть все понимают, все на бытовом уровне, так сказать, это осознают и ощущают, главное, да, нашу близость с татарами. Но есть еще и, так сказать, вполне конкретные исторические примеры, порой удивительные, для многих неизвестные, друзья. Какой глубины это переплетение? Прошу вас, Катя. Да, татарские корни имеют многие известные дворяне России. В среде русского дворянства более 120 известных татарских родов. В XVI веке среди дворян по численности преобладали татары. Даже к концу XIX века в России насчитывалось примерно 70 тысяч дворян, имеющих татарские корни. Это составляло более 5% от общего числа дворян всей Российской империи. Итак, Апраксины, Аракчеевы, Дашковы, Державины, Ермоловы, Шереметьевы, Булгаковы. Список огромен. Кстати, происхождение Шереметьевых, помимо фамилии, подтверждается и фамильным гербом, на котором имеется серебряный полумесяц. Князья Куракины на Руси появились при Иване III. Род сей идет от Андрея Курака, который был отпрыском ордынского хана Булгака, признанного родоначальника князей Куракиных и Голицыных, а также дворянской фамилии Булгаковых. Об адмирале Ушакове слышал каждый, а вот о том, что он тюрк, знают лишь единицы. Идет этот род от ордынского хана Радега. Князья черкасские происходят от ханского рода Инала. В их родословной записано: в знак подданства отправил государю сына своего Салтмана и дочерь княжну Марию, а Салтман по крещению назван Михаилом и пожалован в бояре. Тургеневы. Этот род относился к аристократическому ордынскому Тухуму, так же, как и род Огаревых. Их российский родоначальник Мурза честным именем Кутламамед по прозвищу Огарь. Карамзины от Карамурзы. Алмазовы от Алмазы по крещению названного Ерефеем. Приехал он из Орды в 1638 году. Тухачевские. Их родоначальником был Индрис, выходец из Золотой Орды. Кожевниковы идут от Мурзы Кожая с 1509 года. Татарские воины также честно служили России. Во время войны 812 года было сформировано 28 татарско-башкирских полков. Именно эти полки под командованием князя Кутузова и татарского князя Кудашева наводили ужас на наполеоновских солдат. В науке достаточно назвать таких ученых, как Менделеев, Мечников, Павлов и Тимирязев, исследователи Севера Челюскина и Чирикова. В литературе это Достоевский, Тургенев, Языков, Булгаков, Куприн. В области искусства балерины Анна Павлова, Галина Уланова, Ольга Списивцева, Рудольф Нуриев, а также композиторы Скрябин и Танеев. Все они русские татарского происхождения. Спасибо, Катя. Я уж хотел было, так сказать, вас встать и спросить, что и Достоевский, но ваша финальная фраза «все они русские татарского происхождения» примирила меня, так сказать, и согласила. Вы говорили про... Да, можно пожалуйста. Добавить, конечно. Просто, чтобы было понятно. Дело в том, что даже если мы возьмем собирателя земли русской, это Ивана Грозного, так называемого, потому что очень много искажений и его демонизации его фигуры. Мы про это даже говорили, мы даже про это делали отдельную программу. Я вам сейчас объясню. Да. Дело в том, что... Мы хорошо понимаем тему, я к тому. Очень хорошо разговаривает на татарском языке, и он тоже представитель ордынского рода. У него бабушка была, в общем-то, по крови от Мамая. Это сыграло очень существенную роль, при том, когда они завоевывали якобы Казань. Тоже ошибочное мнение. Почему якобы?
Ну, Иван Грозный не завоевывал Казань, потому что более 50% войска составляли сами татары. Тот же граф Шеремет, которого вы сейчас вот называли, он брал Казань. Почему об этом не знают сами татары? Потому что это гвоздь для националистов, которые раскачивают эту карту. Они должны знать, что сами татары виноваты в том, что Казань пала. А не какие-то там злые русские пришли и это сделали. Не то чтобы виноваты, а просто они были одними из инициаторов этого мероприятия. Мы должны называть вещи своими именами. И возьмем даже последний праздник, 4 ноября. Именно знание митрополита Гермогена татарского языка спасло Россию в ноябре 612 года. Именно он на татарском языке охранникам при поляках сказал, что я не мазал Дмитрия, он не помазанник Божий. Это на татарском языке было передано в Нижний Новгород. В Нижнем Новгороде... А почему на татарском? Потому что охранники были татары. Именно Минину продал свое имущество татар. Он был этническим татарином. То есть он был христианского происхождения, вероисповедания, но он был татарином. Он собрал войско на свои деньги, поставил во главе себе Пожарского, и они освободили Москву. Это исторический факт. Неожиданный вопрос, возможно, Фарид Фаридович. А есть какой-то специальный термин для татар крещенных? Их называют, они называют себя по-разному. Одни называют крещеные, а другие называют себя православные татары. Ну, для меня это, как бы сказать, лично для меня, как для руководителя, чуть-чуть, хотелось бы, чтобы они эти распри как бы между собой как-то... А это распри? Ну, не то, что распри, как-то они чтобы были более соединены. Это татары. Они носители, вы знаете, они носители чистого, более татарского языка. Потому что мусульмане-татары, у них деформация некоторых слов происходила на около 20%, 18% слов. А крещен-татар сохранили. В связи с арабским влиянием? Да, именно с арабским влиянием. Слушайте, а вот как интересно. Вот мы же, вы же понимаете, для всей страны, и для вас, и для меня, и для нас, для всех, это такой больной вопрос и актуальный. Вот мы пытаемся найти эту нашу самую пресловутую национальную идею, это самое нечто объединяющее, какой-то знаменатель, нечто, которое позволит нам говорить друг о друге, независимо от этнического признания, мы. А вот что вам позволяет говорить друг о друге мы, татарам? Вот вы говорите, вот есть татары крещеные, есть татары мусульмане. Вот у этих, значит, там некое большое влияние арабского языка, а эти сохранили чистый татарский язык. А вот мы для вас это что? Мы это россияне. А мы татары? Есть такое? Мы татары есть. А вот вы каким образом идентифицируете и, так сказать, определяете? Не по вере же, получается, судя по тому, что вы только что сказали. В смысле татар? Да, татар, конечно. Нет, не по вере. Но как, если у него другое вероисповедание? Тот, кто не любит, не уважает чужую религию, не уважает. Он не может воистину к своей хорошо относиться. Это по вероисповеданию. Мусульмане, они разные. У нас есть традиционный ислам российский, который был в начале 20 века самый просвещенный в мире. Об этом забывают люди. Татарский ислам диктовал в мире, потому что таких ученых не было. Многие забывают. В арабских странах они знают об этом. Кто их собрал? Кто, вот для вас будет откровением, кто признал первым Саудовскую Аравию страна? Знаете, это Советский Союз, Россия. А кто это сделал? Это за счет Красного Паши, Исхакова, который там работал. Откуда в Саудовской Аравии такие прогрессивные на тот момент были, то, что за счет нефти бесплатное образование, медицина. Это Фейсал, король Фейсал приезжал в Советский Союз, увидел, как это все поставлено здесь, и воспроизвел это в своей стране. Мы были для них примером. Понимаете? Мы признали. Теперь многие не знают, даже не помнят, кто создал исламскую конференцию арабских стран. Татарин, россиянин. Реза Фахриддин, который приехал и сделал это все в 1926 году. Он был сопредседателем, учредителем этой конференции. Мы были внутри,
Почему они это делают? Потому что, возьмите Ататюрка, кто у него был главным советником, татарин. Да. Почему? Потому что на тот момент в мире самые образованные были именно российские татары. Потому что они заканчивали университеты российские, знали татарский язык, они знали арабский язык. И многие из них, не многие, но есть люди, которые заканчивали даже Сорбонну европейскую. Они соединили в себе весь цвет культуры религиозной науки. Потрясающе. Это многие просто не знают. И отсюда, нам нужно идти отсюда, что у нас самый просвещенный ислам. Чему они могут нас научить? Что за вопрос? Ну, то есть, отвечая на ваш риторический вряд ли чему-то. Меня так воспитывали. Я, может быть, воспитывался в Советском Союзе. Ну, я не хочу обидеть всю Российскую Федерацию, но я выделяю православных людей, русских, именно в Татарстане, потому что они самые лучшие. У нас самые, как бы сказать, близкие отношения. У нас нет разделения на бытовом уровне, как вы сказали. Так, Екатерина, вы нам вновь нужны. Давайте про эпос, про сказки, притчи и так далее. Давайте, вот про нашу близость в этом контексте, в этом ракурсе. Да, сказки, притчи, легенды есть у каждого народа. Веками и тысячелетиями складывались увлекательные народные сказания, бравшие свое начало в обыденной жизни. Очень богато сказочное творчество русского и татарского народов. Оказалось, сказки бытовые, волшебные и о животных есть и у того, и у другого народа. И в тех, и в других сказках есть очень похожие персонажи. В сказках злую силу олицетворяли Змей Горыныч и Аждаха. На защиту своей земли вставали справедливые и могучие богатыри. Илья Муромец, Добрыня Никитич, Алеша Попович, Алып-Батыр, Камыр-Батыр, Тимир-Батыр. Мы удивляемся уму и находчивости Василисы Премудрой и красавицы Зухракыс, которые спасают своих суженых от врага. Весело смеемся над проделками Иванушки и Шамбая, которые оказались совсем не глупыми и не дурачками. Издревле народ с любовью относится к чудесным коням богатырей батыров. Покровители героев сказок – волшебные птицы, жар-птицы и Самрук-Кош. И в тех, и в других сказках одной из персонажей является Баба-Яга или Убырлы-Корчик. Общая идея и татарских, и русских сказок – это мечта, вера в лучшую жизнь и сытость. В представлении народа в богатстве, в богачах все плохое. Сказки осуждают стремление к обогащению, которое ведет к потере человеческого облика. Таким образом, русские и татарские сказки ярко показывают острые противоречия общества. В народном творчестве обоих народов цифры 3, 7, 9 считаются волшебными, магическими. 7 цветов, 7 нот, 7 даров Святого Духа. У старинушки 3 сына, 3 дня и 3 ночи, 3 хлеба, 3 9 земель, 3 и 9-головые змеи, 7 чудес света, 7 дней, 7 верст, 7 колен предков, 7 небес, 7 аятов молитв, 7 святынь. Выбор чисел в сказках не случайный, основан на народном представлении о значении числа. Человек зависел от природы, и для того, чтобы защитить себя, свое жилище, люди пользовались предметами, которые были наделены чудесными свойствами. В их число в русском и татарском фольклоре входили кольцо, топор, хлеб, огонь, вода, трава и свинец. Эти предметы входили в обряд особенно часто. Медные, серебряные, золотые кольца защищали носителя от зла. Творила чудеса вода. Она возвращала зрение, молодость, исцеляла от болезней, оживляла и лишала силы. Имеется в виду вода святых источников. Да, слушайте, интересно, действительно. Спасибо. Вера в лучшую жизнь и сытость, во-первых. Во-вторых, очень интересно, что кольцо, топор, хлеб, огонь, вода, трава и свинец. Да. Фарид Фаридович, на самом деле, то есть наша близость, наша естественная гармоническая близость, она, так сказать, историческая близость, она очевидна. Вот вы упомянули, тем не менее, вот этот... и спасибо, что упомянули, мы об этом должны поговорить. Вы говорите, в этом есть основания для национализма. Почему они не знают то, почему они не знают все, почему они говорят так, а не эдак. Вот давайте про национализм. И про его основания естественные и искусственные. Конкретно на какой основе? Именно татарский национализм? Да, я, конечно, это имею в виду. Татарский национализм. Во-первых, это может быть ущемленность какая-то или еще что-то. На сегодняшний день недальновидность. Потому что никогда для татарина, который живет, например, в центре России, не будет другой близости нации, чем, например, русский. И вспоминать нужно только хорошие факты.
и уходить от того, если ты хочешь. Самое главное, что любой человек, чтобы наслаждаться настоящим, у него должно быть предсказуемое будущее. Угу. Будущее – это твои дети, внуки. Но оно никогда не будет будущего, если ты не знаешь свою историю. И когда поднимаешь историю, мы прекрасно понимаем, что сказал Исаак Ньютон. История для Англии – это не наука, это политика. Исходя из этого, нужно строить и вспоминать те моменты в жизни, которые нас объединяют, а не разъединяют. И, к сожалению, есть многие фильмы, где показывают, ну вот у нас уже в школьных учебниках отменено, в общем-то, такая терминология, как монголо-татарская ига. Отменена? Отменена. А вы считаете это? Это правильно. Это правильно. Это правильно, потому что у нас должен быть объединяющий фактор. Меня выгнали, я вот, например, встал в 7 классе, я, в общем-то, встал на уроке, когда монголо-татарская ига сравнили с фашизмом. Мне, как татарину, который живет, в общем-то, на своей родине, было это, в общем-то, неприятно. Угу. Поэтому мы должны оставлять только те моменты, которые нас объединяют. И националистам я всегда могу сказать, когда они к чему-то что-то призывают, как образумить и поставить, в общем-то, на место. Потому что я, в общем-то, не терпим к национализму. А вот эта отмена монголо-татарского ига, этого привычного, на самом деле, термина, это каким-то образом было пролоббировано? Мы работали, мы доказывали, что, например, этого ничего не было, это появилось только в Академии наук, которую отвергал Михаил Ломоносов. Это принесли нам немцы. Всегда был татарский язык, например, в общем-то, до 15-16 века. 15-16 века практически многие документы были написаны на старотюркском языке. И даже если, например, вспомнить историю, то с Византией разговаривал как министр иностранных дел наш митрополит, который был в ханстве, в общем-то, отвечал за православное направление. У нас уже в те года была не то что терпимость, а в общем-то, проникновение и взаимопонимание между культурами. Я считаю, что те националисты, которые пытаются нас как-то разъединить, это просто наши враги. Трудно с этим поспорить. И вы знаете, на самом деле, наша сегодняшняя беседа, я хочу вернуться к своей, так сказать, несложной, на самом деле, мысли о том, что мы десятилетиями ищем, мы, так сказать, находим, нащупываем, иногда справедливо, иногда, так сказать, это на самом деле мираж, ту самую национальную идею, то самое основание говорить «мы». Но в случае с татарами, собственно, когда я говорю в случае с татарами, видите, с учетом Проксиных, Аракчеевых, Дашковых, Державиных, Ермоловых, Шереметьевых, Булгаковых и так далее, уже очень понятно, с татарами или русскими и так далее, это «мы», оно совершенно гармонично и естественно. Да. То есть тут даже невозможно, даже если попытаешься, на самом деле я даже не очень понимаю, какие есть инструменты, какие есть основания, и какие есть перспективы у тех самых пресловутых, этих жутких националистов, инструмент, где пройдет точка разрыва, а где не мы. Потому что, на самом деле, все это мы. Нас пытаются... потому что все это мы. А где это разделить? Как разделить вас и меня? А делают это специально технологиями как? Например, на учении того же ислама. То есть разделить по конфессиональному признаку. Только что вы 3 минуты назад нам говорили, что, оказывается, по конфессиональному признаку не разделяется. То есть нет, можно предложить этот вариант, предложить как на этом поприще очень метод. Вы знаете, это очень жестко оппоненты наши работают на этом поле. Когда разговариваешь с арабами, я например, работал на Кавказе вместе с Ахмад Хаджи Кадыровым. Великий человек. Мы с ним работали. Он, мы видели, как арабам Россия не нужна. Они говорят, мы не собираемся захватывать, но использовать ваххабитскую идеологию проникает на территорию Российскую Федерацию. И через кого они это делают? Через Северный Кавказ, через татар.
Понимаете? То же самое, как бы сказать, турецкое влияние небольшое тоже хочет свой пирог нарезать. В некотором смысле я имею в виду. Да, я понимаю. У нас должна быть ментальность пророссийская. Вы сказали только что о национальной идее. Целиком полностью согласен. Что такая национальная идея? Это очень просто. Наивысший закон любого государства – это благо народа. Что такое народ? Народ должен быть российским. Это раз. У нас есть и объединение идеи должно быть как идеологически, так и экономически. И тогда слушайте, все... так и, вы забыли это важнейшее слово, так и исторически. Так и исторически. Так и гармонически. Да, так и исторически. Да? Спасибо за ваши поправки. Нет, спасибо, Фарид Фарисович. Такая великолепная. Хочу поблагодарить. Не ожидал такой материал, который вы показали. Очень приятно. Спасибо большое. Неожиданно вообще такая. Ну, слушайте. Спасибо. Не знаю, что и сказать. Мы зарделись с Катей. Но, с другой стороны, слушайте, ну, это значит, мы же не хотели вам просто понравиться. Нам показалось, что это очень естественно вот, и очень... Это нормально. Очень. Это... Я не ожидал. Для меня, откровенно, в такой передаче респект и уважение. Просто... Слушайте, а вот это татарина, это особенно, так сказать, особенно приятно. Спасибо большое. Спасибо. Все, Фарид Фарисов был с нами. Катя, и вы были, конечно, с нами и для нас, и во имя нас, и ради нас. Спасибо вам огромное. И все, спасибо за внимание, и до встречи. Всего доброго, до свидания. Yeah.